Предлагаемый видеодайджест Национальной академии наук Республики Саха-Якутия освещает события последних 3 дней. Стартовавшая 1 апреля декада, посвященная члену-корреспонденту РАН, первому президенту Академии наук Республики Саха-Якутия Василию Васильевичу Филиппову, прошла свой медиум. Знаковая личность в истории республики собрала перспективную молодую научно-техническую смену на своих мероприятиях. Так, с начала недели прошли первая многопрофильная олимпиада имени Василия Филиппова в рамках 26-й олимпиады учащихся 7 школ первого президента Михаила Николаева. Классные часы, конкурс юных изобретателей, конструкторов «Юный новатор-2023», наград главы Горного Улуса, выставка «Смотр инженерных работ учащихся», республиканская дистанционная открытая научно-практическая конференция школьников «Филипповские чтения». Тот день – это звездный час обоих. Естественно, болельщики собрались. Это молодой Чирский, его жена, это именинники. Это жена Жумсова. Ну, я всех представляю. Это Майка. Майка. Ага. Вот после этого, ну, я, естественно, как фотограф, здесь стою, поэтому я увлекался тогда фотографией. 2 героя. Вот, обратите внимание, галстуки те же самые. Вот, звездный час Да. Филиппова, ну и Ларионова, конечно, тоже звездный час. Вот, поэтому это довольно... А Филиппова у нас, ну, могли быть сложные отношения. У нас было первое неофициальное собрание, которое могло быть официальным. Но я это, когда Михаил Ефимович выдвинул президентом, я выступил против. Потому что он очень хорошо и успешно работал в университете. И, так сказать, с одного места в другое, ну, по сути, равноценное. Я считал, это не стоит. Владимир Петрович очень много сил вложил в то, чтобы организовать эту академию. Вот. Поэтому всем казалось, что Филиппов будет, ну, по крайней мере, зуб иметь на меня. Но за все время своей работы он ни разу не показал зуб. То есть относился, наоборот, с должным уважением. И поэтому я там и газету, и журнал, как говорится, организовал, ну, наука и образование. Василий Васильевич, конечно, выдающийся был деятель, и с этой точки зрения, о которой я говорю, он был, ну, достаточно даже очень разумным человеком. Но он, конечно, был жестким в определенных случаях. Вот. Его жесткость кому-то не нравилась, но в нем что было всегда хорошо. Я бы хотел, чтобы вы эту традицию соблюдали, что у него очень хорошо работала информация. Как только он приезжал, ну, куда-то ездил, проезжал, это становилось достоянием, ну, всех каким-то образом. Не обязательно, что он перед всеми выступал, но, во всяком случае, его помощники, его сотрудники тоже, ну, соответственно, принимали такое участие. Я хотел бы, чтобы эта традиция в нашей академии сохранялась, и надеюсь, что будет сохраняться тем более. Вот. Что касается Василия Васильевича, он вот основная черта его, которой надо следовать, это информация. Люди должны знать, чем занимается академия. Самое интересное, вот он
неплохих, как говорится, молодых людей вокруг себя объединил. И тот же Придовский, теперь член-корреспондент, тот же Имаев, который тоже всероссийское признание получил по вопросам землетрясений и так далее. А Кершенгорц, как административный, он, конечно, сыграл тоже большую роль в организационном плане, потому что он умеет с людьми общаться. Я считаю, что он, конечно, выдающийся ученый, ну а в целом я считаю, что он был выдающимся ученым. Я, знаете, какую работу его очень высоко ценю. Он работал вместе с Марией Кузьминичной Гавриловой. Я работал по теме, они монографию написали. Ну и на Терентии там тоже принимал участие. Это вот влияние снеговой нагрузки. У них книга даже была. Снеговой нагрузки на эти, ну, на строительные эти. Он же строитель по подготовке, на строительной конструкции. А вот сейчас эта проблема становится очень серьезной. Я несколько раз поднимал вопрос в Академии, чтобы эту тему продолжили, вот, специально, но ему некогда было этим заниматься. Это очень важная тема, потому что в последнее время две вещи получились. Очень много легких конструкций, которые вот, ну, большие и так далее, и свойства снега изменились, потому что вот сейчас вот тает снег, и будет заморозок довольно, ну, если сильный, то он замерзает там. И не только там эти, ну, так сказать, большие глыбы снега падают, но и нагрузка на конструкции, она, ну, усиливается. Подчеркиваю, это он с молодежью умел работать. Первая вот концепция программы представлена на 17 страницах, ну, содержательная часть 16 страниц. Пожалуйста, пройдемся, я немножко буду комментировать и вот, направление. Деятельность — это тоже деятельность, важная деятельность Академии наук. Здесь тоже пытались привести, ну, вот, порядок по той же экспертной деятельностью мы занимаемся и в области научно-организационной методического обеспечения. Цель реализации крупных научно-технологических проектов, правом интегрирования различных научных исследований республики с передовыми мировыми достижениями в области климатологии, криогенных процессов, природопользования и экологии с мощной научно-методической базой. Драйверы развития Академии — это на чем мы будем основываться на дальнейшем развитии. Это межрегиональный вот это центр мирового уровня «Север». Вот мы постановляем принять предложенную концепцию развития Академии наук. На экране видите результаты первых конкурсов РНФ Республики Саха-Якутия, который проходил в 2022 году. 19 победителей. Вот такую таблицу. ИМЗ Соран, 2 проекта ФИЦ, и в целом исполнителям проектов по необходимости усилий публикационной активности. Кто против? Воздержавшихся? Принято. Спасибо. Закрытие декады состоится в Бердигистяхе в понедельник, 10 апреля. В начале недели состоялись и другие мероприятия, коснувшиеся памяти Василия Филиппова. Сотрудники Академии также приняли участие в круглом столе, который прошел в Госсобрании